Сейчас засниму этот звук на хорошую камеру со стереомикрофоном. Вот обороты, смотрим. До 2500. При меньших оборотах тоже трещит. Включаю еще тут. Как детонация. Звук очень похож на звук детонации. Вот мы попробуем с 1000 оборотов. С 1500 даже. 1000. Скидываю обороты. То есть оно продолжает стучать и на больших оборотах.